Привет, дорогие друзья! Сегодня на даче делаю запеченные макароны с фаршем в духовке. На столе все, что понадобится для приготовления. Фаршика надо совсем чуть-чуть. У меня фарш свиной. А сейчас надо будет мелко порезать лучок и на мелкой терке потереть небольшую морковку. Потертую морковь и порезанный лук мы сейчас добавим в фарш, чтобы он был сочнее. И, естественно, надо будет посолить, поперчить по своему вкусу. И приготовить его для того, чтобы запечь вместе с макаронами. Фарш для запекания готов. Формочку смазываем обильно растительным маслом. И в форму выкладываем макароны. Уже готовые, вареные. Их надо выложить в форму. Выложили макароны. Теперь сверху выкладываем уже готовый фарш с луком и с морковкой. Фарш аккуратно распределили по макарошкам. Вот так вот у нас все получилось. Теперь берем немного муки, приблизительно 3 столовые ложки. Просеиваем в удобную емкость. Туда же добавляем чайную ложку горчицы. Горчица собственного приготовления. Ссылку на нее вы увидите на экране. Теперь добавляем 2 ложки майонеза. Это потертый сыр. Сыр у меня колбасный и немного голландского. Все это тоже идет сюда в заливку. Теперь добавляем немного молока и ложечкой просто перемешиваем. Так, сюда пошло полстакана молочка. Теперь добавляем 2 яйца и еще стакан молока, но постепенно. То есть мы делаем заливку. Заливка готова. Солить, перчить по собственному вкусу. На будущую запеканочку фарш макароны кладем кусочек сливочного масла, произвольно нарезая. И выливаем постепенно всю нашу заливку. Вот так выглядят будущие макароны с фаршем, запеченные в духовке. Сейчас эту формочку надо поставить в разогретую духовку и ждать приготовления. Макароны стоят на средней полочке моей духовки. Вверх-вниз конвекция, как обычно. Почти 200 градусов, ну где-то 190. И 30 минут выпечки. Ждем. Запеканка готова. За 10 минут до приготовления я подняла до 250 температуру, чтобы образовалась вот такая аппетитная корочка сверху. Теперь давайте посмотрим, что же получилось. Она еще горячая. Такие вот аппетитные макарошки. Вот такая вот аппетитная запеканка. Все мягкое и все со сливочным вкусом. Очень вкусно. И деткам тоже отлично подойдет. Маленьким. Ну, если, правда, не свиной фарш, а куриный, допустим, или говяжий приготовить, он будет легче намного. А так, на этом, пожалуй, все. Всем пока-пока, приятного аппетита!